Третью ночь подряд кто-то настойчиво звонит и стучит громко в дверь. Предыдущих 2 дня пряталась под одеялом и не открывала дверь. Думал, может, квартиру перепутал или коллектору кого-то ищет. А сегодня ночью к стуку прибавилось протяжное царапание. Все-таки решилась подойти и посмотреть в глазок. А там никого, только неоновая лампочка мерцает. У меня шок. На следующее утро встретил соседку по площадке. Поделилась историей. Сказала, что каждое полнолуние такое творится на этаже. Привыкли.